ни шагу назад, батальон «Восток». Благотворительный фонд новомучеников, исповедников Христовых привез сегодня на Саур-могилу колокол, который был отлит на Тутаевском заводе в память о всех погибших в Новороссии от рук неофашистов. Сегодня будет на Саур-могиле на высоте установлена колокольня. Примерно где-то недели через 2-3 будет заложен фундамент. Внизу у подножья Саур-могилы горы будет установлена часовня. Также в память о всех погибших мучеников Новороссии. Колокольня, которая будет устанавливаться сегодня здесь, это первый колокол от звонницы. Здесь будет установлено 3 колокола. Это в память наших дедах, которые погибли 41-45 год. Также о наших ребятах, которые погибли в 2014 году, брав высоту Саур-могила. Представьтесь, пожалуйста. Замдиректора фонда православного новомучеников, исповедников Христовых Бавыкина Мария Владимировна. Также я хочу выразить огромную благодарность бригаде «Восток», которая сопровождала нас, которая помогала нам доставить на Саур-могилу колокол. Также ребята все находятся здесь сейчас с нами. Всегда сопровождают нас с иконой чудотворной Матерь Божья Ополченная. Никогда нас не покидают. Спасибо большое и Скифу, и Душману, также всей бригаде «Восток». Они оттуда вели корректировку по нашему. А с той стороны есть, забыл, как это село называется, есть въезд сюда, вот мы по грибу ездили, и там заехали тоже куча ящиков, артиллерии. Нет, у артиллерия, а вот именно вот егерь, вот он сзади. Мы туда корректировал огонь по нам, мы туда разведкой ходили, потом нашли там. Это Саур. И волки у него, конь. Ну мы когда зашли, он БМП там услышал. на бугру, Олег. Вон на бугру строение. Вот это то не просто. Нет, я же тебе говорю, прямо, вот, прямо. Вон, да, слева Да, поле, говорю, справа да, это. вот это же я говорю прямо. Мы дошли туда, там это все проверили, а потом хотели пойти еще дальше, туда через Зеленку. Но слава богу, На не второй пошли. день С той работала стороны, 3 сказали, там артиллерии, 1003 3 разные солдата. артиллерии. Ты должен уловить, откуда хлопок пришел, откуда не пришел. И за эти 3-8 секунд спрятаться. Ну, по крайней Ну, мере. жили в хотя бы. ямках. Да, хотя бы. Оттуда не выходили, все в окопе. В окопе, Поэтому в окопе. мы друг друга видели за двое суток 10 минут. Взяли. Стороны, зайди наверх. Вопрос в том, что попасть быстро. Со своей ногой, да? Так тут трофак, это ход мы его должны поднимать. Потому что... Ребята, подойдите, поднимайте рядом, там тяжело. Есть! Оба! Есть! Аккуратно! Отходим. Есть! Ура! Язык давайте! Ну, попробуй на вот это поднять. Второй подбородок начал расти. Ну что? Алло. Алло. Стройте людей. Командуйте. Вон назад отдает эту сторону. Память героев. Огонь! Хорош, разряжай.
Да ради бога. Сегодня большой праздник в Донецкой Народной Республике. Сегодня ровно год, как Донецкая Республика стала независимой. Как ополченцы поднялись и пошли защищать свои земли от неофашистов. Хочу передать свои искренние поздравления всем ребятам, всем ополченцам, женам, также всем мирным жителям, которые живут ровно год в освобожденной республике. С праздником вас всех!